Что такое храп? Почему он развивается? И у кого, самое главное? Об этом нам расскажет врач-сомнолог, доктор медицинских наук, заведующий отделением сна клинического санатория «Барвиха» Роман Вячеславович Базунов. Встречайте. Доброе утро. Здравствуйте. Коллега, вот я не храплю, я проверял. Но я лично слышал, как могут храпеть люди. И, честно говоря, это ужасно. И мне очень сложно вообще представить, что же происходит с дыханием самого спящего, храпящего человека в этот момент. Храп может быть двоякий. Первое – это равномерный с каждым вдохом-выдохом звуковой феномен храпа. Это, можно сказать, такой неосложненный храп. Хуже ситуация, когда человек замолкает, возникает пугающая пауза, а потом громкое всхрапывание. Вот это уже большая проблема, связанная с тем, что человек не просто храпит, а дыхательные пути полностью спадаются, и возникает остановка дыхания во сне. Но чтобы наш разговор не был голословным, я предлагаю нашим зрителям послушать, что имеет в виду доктор. Вот это первый тип храпа. Да, это первый тип храпа. А бывает еще один. Первый вариант, когда человек просто храпит, без пауз. Чем он опасен? Собственно говоря, он сам по себе не очень опасен. Но хотя это уже симптом того, что дыхательные пути сузились и начали биться друг от друга. И если человек дальше будет набирать вес, если он будет продолжать курить, если, допустим, он будет продолжать употреблять алкоголь, если будут инфекции на уровне носа и глотки, то это все может прогрессировать и в итоге приводить к болезни остановок дыхания во сне, к апное сна. Скажите, каждый ли человек склонен к храпу? Хронически храпят приблизительно 30% взрослых людей. Из них болезнь остановок дыхания во сне или синдром обструктивного апноэ сна имеют порядка 5% пациентов. Поднимите руки. Кто храпит? Коллег, но преимущественно женщины подняли руку. Ну, может быть, они более сознательные, мужчины решили скрыть. Но на самом деле, пока сохранена детородная функция, то женщины храпят меньше, чем мужчины. Вот почему-то это защищает их от храпа. Роман Вячеславович, ну вот вы правильно сказали, что храпят все-таки чаще мужчины. И очень часто у них эта проблема усугубляется приемом алкоголя. Но я знаю, что многие мужчины никак не стремятся избавиться от этой напасти и считают, что избавляться от храпа, ну, им не обязательно. Вот как смотивировать мужчин и как заставить их обратиться к специалисту и избавиться от храпа? Алкоголь у храпящих дает массу проблем. Во-первых, он утяжеляет храп и утяжеляет болезнь остановок дыхания во сне, потому что этанол расслабляет мышцы, и дыхательные пути спадаются быстрее. Во-вторых, мозгу, ну, грубо говоря, наплевать, отдышит человек или нет, и остановки длятся дольше. И, соответственно, человек, даже употребив небольшую дозу алкоголя, с утра встает абсолютно разбитый. И, как правило, люди с тяжелым храпом вообще говорят, что мы очень плохо переносим алкоголь. То есть, по-хорошему, нужно избавляться от приема алкоголя у пациентов с храпом и с апноэ. Что касается методов убеждения мужчины, чтобы он как-то озаботился своим храпом. Можно взять мобильный телефон и на диктофон записать его храп. И после того, как он следующую ночь ляжет и заснет, положить возле ушка и включить. И я хочу сказать, что он тут же проснется, во-первых, и начнет говорить, что вы тут мне устроили ужас и кошмар. Да, и посоветовать ему с этим храпом поспать до утра. И я думаю, что если он, в принципе, хорошо относится к своему партнеру по кровати, жене, там, любимой и так далее, то он, наверное, задумается над тем, чтобы устранить эту проблему. Коллега, мы побывали в вашем санатории, в вашем отделении и отсняли сюжет. Давайте посмотрим на экран. Меня зовут Михаил, мне 53 года. И в последнее время, 10 лет, меня стал беспокоить храп. Раньше он был не очень сильный храп, а теперь он прерывистый и сильный. Начали жаловаться мои родственники, что им мешаю отдыхать. А еще я курил лет 30. Стаж очень большой, и поэтому проблема с легкими, проблема с сердцем, наверное, из-за курева.
Я бросил курить полгода ровно, но храп ничего не изменилось. И уже начинают родственники жаловаться, чтобы я именно обратился к врачу или что-то делал. За последние 10 лет я еще и набрал, наверное, лишний вес. Килограмм на 8-10 я поправился. Но человек может еще и сам ухудшать ситуацию, если он употребляет достаточно регулярно большие дозы алкоголя, которые тоже усиливают храп, и курение тоже способствует тому, что это хроническая химическая травма дыхательных путей на уровне глотки, и, соответственно, это хроническое воспаление, отек, снижение тонуса мышц, и они быстрее суживаются, спадаются, и развивается и храп, и апноэ сна. Я очень рад тому, что у меня появилась возможность обратиться в клинику, где именно лечат от храпа.